класс, первый класс, много нового для нас. Перемены мы общались, на уроках впечатлялись. Как нам буковки учить, алфавит весь изучить, как писать нам букву А, цифру 2 и букву К. Много нужно нам читать, в книгах знания добывать. Вот каникулы у нас, в сентябре уж второй класс. Это стихотворение Карина написала, когда окончила начальную школу. Сейчас она уже в 6 классе. Свои эмоции от событий, которые происходят в жизни девочки, ребенок старается выразить в своих первых произведениях. Бывает, да, я, например, задумалась о чем-то, и у меня вот первая строчка появилась, и дальше у меня пошла, я вторую начала придумать, третью, четвертую. Вот, потом, прихожу домой, переписываю это, и дома еще дальше сижу, сочиняю. У нее как-то так интересно получается это все. Бывает дома, позову ее, она, подожди, мама, подожди, сейчас, не отвлекай меня. Вот, то есть, видать, муза, да, посетила, пошел срок, и она сидит, все, прибегает, мама, слушай, и начинает мне рассказывать. О любимой школе Карина написала множество стихотворений. С 1 класса девочка круглая отличница. Есть много причин, чтобы каждое утро с радостью приходить в школу. И одна из них – дружба. Я очень хотела все лето быстрее, чтобы наступил 1 сентября, пойти в школу, потому что там у меня много друзей. У меня там, я со всеми очень хорошо общаюсь, у меня там есть подружка, есть, друзья, вот. Мне никогда не бывает в школе скучно, вот. Я всегда чем-то занята, либо разговариваю там с подружкой, либо, играю в какие-то игры с друзьями. Поэтому мне очень нравится ходить в школу. В прошлом году в школе проходил конкурс под названием «Мое любимое животное». Кто-то из детей рисовал, кто-то фотографировал домашних питомцев. Карина решила написать стихотворение о своем забавном попугае и заняла 1 место. Если не с кем поиграться, попугая заведи. Будет сразу он пугаться, имя птички подбери. Клетку другу убери. Колокольчик и качельку мы повесим на петельку. 2 кормушки, здесь вода, а в другой ему еда. Если не с кем поиграть, можешь с птицей поболтать. Смотря на перила, это мой попугай, вот, его так зовут, я и придумала это стихотворение, потому что это правда, то, что я с ним иногда болтаю, знает некоторые слова. Это очень забавно. Карина учится писать не только стихотворения, но и сказки, так любимые детьми. Моя сказка «1000 звезд» про то, как в одной далекой стране жил-был царь. И он начал искать наследника. Он нашел одного парня, его звали Елисей. Царь уже умер, и новый царь вошел в силу. Он хорошо правил, но через некоторое время казна становится пуста. И тогда Елисей должен узнать, почему так происходит. И он обращается к одной книге. Там написано, что ты узнаешь, почему так происходит, только если на небе сосчитаешь 1000 звезд. Ночами он стоял в дозоре, смотрел, но ничего такого не замечал. Вдруг уж полночь конь заржал. Заглянул он под рукав, кобылицу увидав, ахнул, охнул, повернулся, глянул, быстро отвернулся, снова глянул. Что за диво! Как красиво, белогриво, удивительно, игриво. На копытах у лошадки 3 магнита и упряжки, а к магнитам вся казна, вот уже она пуста. Царь все-таки понял, что, оказывается, эта лошадь, это девушка, он ее расколдовал, и стали они жить долго и счастливо. Сказки делают детей лучше и добрее. В них есть все. И русский фольклор, и юмор, и мораль. Они учат любви, благородству, храбрости, находчивости и прививают самые возвышенные чувства. По-честному, вечером. Она иногда даже просит рассказать ей сказку. Пусть ей 11 лет. Ну и что? Может быть, от этих сказок она становится еще больше добрее, я не знаю, лучше.
рассказываем. Во время сказку рассказали, она может рассказать те моменты, о которых она днем мне не рассказала, которые были в школе. То есть вот что-то такое изнутри еще исходит, да, какие-то секретики. Я очень люблю, ценю своих родителей. Я очень рада, что у меня такие хорошие, добрые. Когда без них нахожусь, я очень скучаю за ними. Все творческие начинания Карины родители целиком и полностью поддерживают сейчас и готовы поддержать в будущем. В будущем, если ребенок выберет направление, писать стихотворения, да, там, я не знаю, может, у него вообще будет такой дар, не только стихи, может, это будут какие-то известные рассказы и все остальное. Если она это выберет, то мы будем только за. Мы поддерживаем ее целиком и полностью. И всем родителям надо так делать. Я же говорю, дети будут добрее у нас вот, в нашей жизни. Очень хочется, чтобы она выросла хорошим, добрым, порядочным человечком. Мама с папой для этого все сделают, что от них зависит. Дети, которых любят родители, смогут, несомненно, многого добиться в жизни. А с вами была рубрика «Мастерская». До новых встреч!